Привет, друзья! Сегодня в ремонте у нас такая вот колоночка FND. Вот, что с ней не так, значит, сейчас мы включим и послушаем звук. То есть вот так вот она гудит. И в этом видео мы ее будем ремонтировать. Итак, первым делом разберем аудиоколонку. Для того, чтобы разобрать, нам нужно будет открутить вот эти все винтики, которые крепят заднюю крышку. Вот. Кроме вот этого вот последнего, он крепит именно выход тюльпаны. Итак, разберем и вытащим саму колоночку. Что мы здесь видим? Что у нас стоят два входных электролита и микросхемы, похожие на ТДА. Да, это ТДА 2030А. Как уже узнать, в чем проблема здесь? А сейчас я вам это покажу. Вот дальше она идет довольно-таки легко. Вот. И теперь вынимаем просто так вот микросхемку отсюда. Вот. Вместо нее сейчас установим новую исправную. Вот уже новая микросхемка. Сейчас мы ее паяльим на место старой, неисправной. Для этого нам нужно взять будет поэтому нанесем на нее термопасту. И дальше установим микросхему на радиатор. Собираем, скручиваем. Микросхемы мы впаяли. Дальше проверим конденсаторы на потерю емкости. Возьмем наш ESR метр и измерим емкость конденсатора. — 2940 и ESR 0,34. Измерим второй конденсатор. 2800 ESR 0,33. Ну, в принципе, 25 микрофарад, 500 микрофарад потери емкости данные конденсаторы надо тоже заменить. Вместо конденсаторов 3300 на 25 вольт было решено поставить конденсатор 4700 микрофарад 35 вольт. Это добавит запаса и сделает пульсации в ходе блока питания намного ниже. То есть данный конденсатор будет работать более стабильно. Вставляем конденсатор в посадочное место, один и второй. И опаяем теперь микросхему и конденсаторы. Так, опаиваем микросхему ТДА 2030.
и конденсаторы. Итак, включаем дальше питание. И измерим напряжение снова на выходе из динамиков. 0,2 вольта. И здесь у нас тоже нули. Давайте попробуем подключить звук и проверить. Юлечка, мне надо будет. Так, вот я уже собрал, подключил DVD-шку и пробуем добавить звук. Видим, колонки заработали. Есть такие небольшие, как похрипывания.